вас приветствовать на площадке номер 1, где продолжается обсуждение политического наследия Александра Александровича Католикова. И я хочу представить со-модератора нашей площадки. Меня зовут Давид Александр Викторович. Я представляю Республиканский институт развития образования. И вместе с нами модерирует площадку Павлидаш Елена Егоровна. Приветствуйте. Главный специалист, эксперт отдела интернатных учреждений специального образования нашего министерства. На площадке заявлены достаточно разные направления докладов. Это и современное состояние трудового, так скажем, воспитания, его, собственно, значение для становления, формирования личности обучающихся разных возрастов. Это, конечно же, вопросы, связанные с наследием, традициями. И это вопросы, связанные, конечно же, с возможностью применения данных идей с обучающимися, с детьми, с ОВЗ. Когда, конечно, бываешь на разных федеральных мероприятиях, в данном случае я буквально приехал недавно с федерального этапа конкурса «Учитель года», очень отрадно, когда вспоминают непосредственно идеи, в том числе и наших народных учителей. Буквально были сделаны ссылки и отсылки к тем идеям, которые развивал в своих работах и в своей профессиональной деятельности Александр Александрович Католиков. Это очень приятно, это очень отрадно, и я думаю, что мы должны как раз ту главную задачу, которая стоит перед всеми нами, и которая, в общем-то, заявлена в тематике католиковских чтений, актуализации педагогического наследия, конечно же, сделать все для этого. Уважаемые коллеги, я приветствую и тех, кто присоединился к нам по видеозаписи. И хочу начать работу площадки с представления слова как раз представителя детского дома имени Католикова Титьковой Елены Ивановны. Елена Ивановна, пожалуйста, приходите. И еще несколько слов, уважаемые выступающие. Если у вас есть предложения в резолюцию, то, пожалуйста, их тоже сформулируйте, для того, чтобы мы могли потом обобщить и уже представить на заседание оргкомитета католиковских чтений. Спасибо. Даю вам слово. Добрый день, уважаемые коллеги. Отрадно выступать на католиковских чтениях, которые в очередной раз у нас проходят в республике. Ну и, естественно, о чем я, как представитель детского дома имени Александра Александровича Католикова, могу говорить, конечно же, о трудовом воспитании. А именно трудовое воспитание в системе современных требований. Теперь вот мне переключить. Чтобы дети не выросли потребителями и транжирами, очень нужно им знать цену вещам, говорил Александр Александрович Католиков. Вот именно, возможно, эти слова тоже непосредственно были положены в основу нашего трудового воспитания. Ну и сейчас, в современных условиях, статья 2 Федерального закона об образовании в Российской Федерации трактует, что образование – это единый целенаправленный процесс воспитания и обучения. И общая цель воспитания личности – это личностное развитие обучающихся, основанное на базовых для нашего общества ценностях. Это семья, труд, отечество, природа, мир, знания, культура, здоровье, человек. Ну и, естественно, самый важный инструмент для достижения этой цели – это воспитание, трудовое воспитание. Следующий документ, о котором я хотела бы сказать, это федеральный государственный образовательный стандарт, в котором трудовое воспитание трактуется как одно из важных направлений в работе образовательного учреждения, главной целью которого является формирование положительного отношения к труду через решение задач, формирование позитивных установок к различным видам труда и творчества, воспитание ценностного отношения к собственному труду, труду других людей и его результату, воспитание личности ребенка в аспекте труда и творчества, а также развитие творческой инициативы и способности самостоятельно себя реализовать в различных видах труда и творчества. Ну и последний документ, к которому я хотела обратить ваше внимание, это
последний документ – стратегия развития воспитания в Российской Федерации на период до 2025 года. Приоритетом государственной политики в области воспитания является создание условий для воспитания здоровой, счастливой, свободной и ориентированной на труд личности. Ну и трудовое воспитание в стратегии реализуется посредством воспитания у детей уважения к труду людям, формирование умений и навыков самообслуживания, потребности трудиться, развитие навыков совместной работы, о которой я буду говорить сегодня, также содействию профессиональному самоопределению, содействию разработке и реализации программ воспитания, с которыми мы сейчас уже с вами непосредственно работаем. Наш детский дом планомерно формирует у воспитанников социально-ценностное отношение к труду, основам культуры умственного и физического труда. Преобразует человека не сам труд, а его организация и отношение к нему, говорил Александр Александрович Католиков. Под организацией труда воспитанников он имел в виду труд в коллективе по законам товарищества, развивающий характер труда, ощущение каждым ребенком пользы и значимости того, что он делает. Труд всегда является и оставался неотъемлемой частью жизни нашего детского коллектива детского дома. Еще обращусь к Александру Александровичу Католикову. Общественно полезная деятельность ребят строится по коллективному принципу. Ребята распределяются по разновозрастным бригадам, которые насчитывают от 5 до 6 человек во главе с бригадиром. Каждая бригада имеет свой участок. Одни выращивают цветы и овощи, другие занимаются животноводством, третьи поливом. Малыши по утрам с ведерками в руках собирают мусор на территории лагеря, а потом идут в лес за грибами, ягодами, лекарственными травами. Каждый отряд шествует над своей собакой или кошкой, писал Александр Александрович Католиков. Вы знаете, дети, приученные к труду, лучше, ведь мы знаем, что они адаптируются к современной жизни. И трудовое воспитание помогает решать многие нравственные проблемы, устанавливать дружеские отношения как внутри детского коллектива, так и между педагогом и ребенком. Осмысливая достижения Католикова в области трудового воспитания, мы продолжаем его традиции в современных реалиях и в условиях нашего дома. Трудовое воспитание нами рассматривается так же, как и в системе Католикова, как основное средство развития вида воспитания детей. И особое внимание мы уделяем тому, чтобы трудовые дела сплачивали воспитанников и педагогов, и чтобы они проходили в позитивной атмосфере, чтобы воспитанники помогали друг другу и понимали, как это взаимодействовать в коллективе взрослых и детей, потому что они уйдут в большую жизнь, и им это очень даже пригодится. У нас имеется учебно-опытное хозяйство Межадорское, на базе которого и в основном мы реализуем трудовое воспитание. Конечно, с 1997 года начались изменения в организации деятельности хозяйства в связи с изменениями законодательства, санитарные нормы, правила пожарной безопасности, поэтому нам пришлось в современных условиях немножечко взять другие направления в деятельности наших работ. Главная задача нашего Межадора, как мы его называем, является необходимость усиления соответствия деятельности современным требованиям по подготовке социально адаптированной личности выпускника, способной к самостоятельному самоопределению и решению сложных жизненных задач, который готов обеспечить свою собственную жизнедеятельность. На сегодняшний день приоритетными направлениями развития хозяйства являются сохранение и развитие традиций Католикова, и также это наша база, круглогодичная база труда и отдыха детей, на базе которого мы реализуем еще программу летней занятости. Основные направления – это тоже трудовая деятельность через формирование бытовых навыков, ведение хозяйства, выращивание овощей, уборка, переработка сельскохозяйственных культур, освоение навыками владения инструментами, планирование и анализ
сегодня у нас реализуются такие направления, как ландшафтный дизайн, цветоводство, ягодные и клубничные питомники, фруктовый сад, который мы разбили буквально 3 года назад, и с трепетом наблюдаем, как приживаются сливы, алыча, яблоки. Конечно, зимой мы это все дело к зиме сохраняем, но есть что-то, надо пополнять, скажем так, да, есть саженцы, которые не приживаются, но тем не менее. Растениеводство, плотницкое дело, потому что куда же мальчишкам без этого, да, печное дело, кулинария, хлебопечение, да, можете обратить внимание на слайде, у нас есть своя русская печка, которую мы тоже построили своими силами в Межадере, да, и вот там дети у нас на слайде представлена фотография, что мы занимаемся кулинарией и с помощью русской печки. Поэтому дети из сельской местности есть, возможно, им все равно это в жизни где-то кому-то пригодится. Вот. Ну и на базе структурного подразделения учебно-опытного хозяйства Межадерска ежегодно открывается лагерь труда и отдыха для организации оздоровления детей и реализации трудового воспитания и экологического просвещения наших воспитанников. Реализация комплексной краткосрочной программы лагеря труда и отдыха «Зажги звезду» включает в себя разноплановую деятельность. Ну вот в этом году наша одна из бригад, которая реализовывала данную программу. У нас в этом году было 2 смены по 15 детей. Вот. И мы реализовывали краткосрочную программу, которая шла 10 дней. За период освоения данной программы, естественно, у детей формируются навыки трудовой деятельности, содержательного досуга, здорового образа жизни, бытовой самоорганизации, коммуникативных навыков. Но это не значит, что если мы с 15 детьми реализуем эту программу, то остальные дети у нас этим не занимаются. Они занимаются тем же, также и с такими же педагогами. Просто вот одна группа детей непосредственно работает как трудовая бригада, другие дети же вместе с ними работают как все. Воспитанник в период выполнения трудовых дел объединяется так же, как и при католикове в бригаду. Это бригада по 10 человек в каждой бригаде. Бригаду возглавляет бригадир. Бригадир ежедневно получает наряд на работу. У нас вечером, где-то в 5-6 часов вечера, идет совет бригадиров, на котором мы распределяем, что мы будем завтра делать. Есть заведующий хозяйством, есть руководитель лагеря. Порешали, на совете бригадиров обговорили, и после завершения того, как трудовое дело выполнено, бригадир приносит наряд, в котором написано, как ребенок работал, с каким инструментом, какое дело он выполнял и на какую отметку. Итоги бригады, итоги работы того, как вот бригада работала вчера, я сегодня утром, как руководитель лагеря, подвожу на линейке. Проговариваю по каждому, что было выполнено, что было не выполнено, какие были замечания по работе с инструментами, какие были замечания по внешнему виду ребенка, потому что зависит от того, какой вид деятельности он выполнял. Вот. Ну, в основе трудовой занятости это поручения воспитанникам. Естественно, они проходят под руководством педагогического работника. Да? То есть мы летний период показали, здесь весенне-осенний период представлен. Мы и капусту маринуем, и кедры, и скворечники весной вешаем, да, чтобы наш лагерь и жизнедеятельность у нас была немножечко разнообразной. Вот. Всегда рядом руководитель. Ну, трудовые дела здесь, конечно, они представлены не в полной мере. Это основные такие, это дежурство, уход за игрушками, закрепление территории, растения, цветы, овощи, сборы, заготовка ягод. Дети любят ходить за ягодами, хотя у каждого есть норма, да, принести литр черники там, или брусники. Они идут с педагогом. Кто-то приносит, кто-то полбаночки приносит, потому что по ходу дегустируем. Ну ничего, сколько есть, столько и есть. Заготовка веников для бани, малярное дело, кулинария. Ну, как у нас организуется. Уже я немножко рассказала об этом.
на поле не работают, эти ребята с краской не работают, соответственно, все это руководители знают. Согласованно идет. Могут работать как индивидуально, могут работать так и в бригаде. Если индивидуально, то все равно руководитель прикреплен к этому ребенку. Планируем трудовые дела, которые в течение смены у нас должны пройти. Ну, подводим итоги. Естественно, каждое дело начинается с инструктажа, потому что инструменты у нас разные. Вот. Ну, детям нужно полюбить труд, чтобы они почувствовали свою потребность в нем. Ребенок должен осознавать, что труд – это не обуза и не наказание. Это возможность реализовать свои зарождающиеся таланты и ознаменовать день еще одним полезным и добрым делом. Ну, это должен понимать каждый ученик. И состоящий на внутришкольном учете, и отличник, и общественник. Сан Саныч жил одной жизнью с возглавляемым им коллективом. Больше всего ценил естественные и ненавязчивые формы общения и воспитания. Проявил высочайшие образцы самопожертвования с полной отдачей. И мы на сегодняшний день стараемся придерживаться той системы воспитания, которую заложил Александр Александрович. И если можно, я бы хотела на 1 минуту показать небольшой фильм, видеоролик. Помогите мне, пожалуйста, потому что я не знаю, как. Какие формы работы вашего учреждения можно было бы транслировать в иные образовательные организации, например, в школу и так далее? И, например, отслеживаете ли вы, как меняется отношение ребенка к труду в вашей образовательной организации? Потому что вы помните, это формирование ценностного отношения и позитивного отношения к труду. Ну, знаете, я начну, наверное, со второго вопроса. Приведу в пример наших выпускников, ребят, да, они же прошли эту систему трудового воспитания, начиная с момента поступления в детский дом и завершая выпуском 18 лет. Да. Они сейчас приезжают и проводят летние каникулы у нас, именно в Межадрии. И они живут по тому же режиму, по которому живут наши дети. Несмотря на то, что они совершеннолетние, выпускники могут спать сколько хотят, да, заниматься чем-то. Нет, они возглавляют трудовые бригады, работают наравне с педагогическими работниками, как бригадиры, помогают, учат детей тому, что это ему пригодится, потому что я вот пришел, я вот знаю, как это.
мне это пригодилось в жизни, и это пригодится в жизни тебе, то есть на собственном примере. То есть личный пример в Личный случае пример, бывших да. воспитанников Да. является одним из эффективных методов формирования Я позитивного считаю, отношения что к да. другу. Я считаю, что да. А по первому, что нужно было бы ретранслировать, например? У нас очень часто при образовательных организациях есть трудовые лагеря. Каким образом, как вам кажется, можно этот опыт передать, так скажем, и им? Но в зависимости от тех условий, в котором реализуется. Они также участвуют в малярных работах, в очищении, так скажем, да, Ну, я считаю, что формы практически те же, возможно, а различия у наши немножечко в том, что у нас есть поле побольше, да, про теплицу мы здесь не показали, потому что, ну, у нас еще и теплицы есть, мы занимаемся еще консервацией, то есть вот это. Спасибо, Елена Ивановна. Уважаемые коллеги, есть вопросы? Мы вас благодарим, пожалуйста, приходите в наш зал. Мы продолжаем работу нашей площадки. Я приглашаю сейчас Анастасию Алексеевну Сидорову, учителя логопеда, ответственную за организацию воспитательной работы в специальном коррекционном детском доме номер 1 для детей-сирот и детей, оставшихся без попечения родителей с возраста. Вам слово. Спасибо. Здравствуйте, уважаемые коллеги. Так, он работает. Так. Здравствуйте, уважаемые коллеги. Значит, я сегодня вам расскажу об организации воспитательной работы с детьми, имеющими особенности в развитии в нашем детском доме. Значит, всего в детском доме воспитывается на данный момент 33 ребенка. Из них дети-инвалиды 14 человек, что составляет 42% от общего числа. Дети с ОВЗ 33 ребенка, это 100%. Дети-сироты 2 человека. Дети, оставшиеся без попечения родителей, 30 детей. И родительские дети, это 1 ребенок. Значит, цель воспитательной деятельности детского дома – это создание реабилитационных условий для успешной адаптации и социализации детей с ограниченными возможностями здоровья. Значит, на данном слайде можно увидеть реализуемые программы в нашем детском доме. Это адаптированная, модифицированная комплексная программа воспитательных мероприятий для детей-сирот и детей, оставшихся без попечения родителей с ограниченными возможностями здоровья, и дополнительные общеразвивающие программы обучения и воспитания. Значит, также адаптированная краткосрочная модифицированная программа летней занятости «Радужные деньки» для наших воспитанников и адаптированная модифицированная комплексная программа профилактики девиантного поведения для воспитанников детского дома. Рассмотрим комплексную программу воспитательных мероприятий для детей-сирот детского дома. Предназначена она для детей с 3 до 11 лет. Ее цель – это, конечно же, продолжение процесса формирования, коррекции и обязательной социализации личности с ребенка с ОВЗ. Среди основных задач, значит, мы выделяем создание доброжелательной атмосферы для взаимодействия, привлечение воспитанников к регулярным воспитательным мероприятиям, расширение среды познавательных интересов детей, развитие творческих способностей и обязательно осуществление профилактики детской безнадзорности. Значит, наша программа предполагает реализацию воспитательных мероприятий по следующим направлениям модулям, которые указаны на экране. Рассмотрим их содержание более подробно. Спортивно-оздоровительный модуль ориентирован на формирование позиции признанием ребенком ценности здоровья, чувство ответственности за его сохранение и укрепление. Значит, здесь направление включает в себя не только занятия для укрепления физического здоровья, но вопросы и духовного, и интеллектуального оздоровления наших детей. Цель блока – это содействие развитию функциональных систем организма ребенка. Далее, цель духовно-нравственного модуля – это привитие любви к Отечеству, малой родине, формирование гражданской ответственности, чувство патриотизма, позитивного отношения к базовым ценностям общества. Здесь дети наши занимаются ручным трудом, изготовлением макета Красной книги Республики Коми, рисуют тематические, рисунки после беседы
в социально ориентированные дела и проекты внутри коллектива детского дома. Ребята учатся не только трудиться, но и бережно относиться к труду других людей, сотрудничеству, дружеским качествам, через чтение тематической литературы, выполнение заданий и поручений, также приобретают опыт применения правил безопасного поведения. Общекультурный модуль ориентирован на формирование у воспитанников способности к эстетическому самоопределению, через художественное творчество. Его цель – это формирование оптимально культурно образованной личности, эмоционально обогащенной, творчески развитой, обязательно оптимальный уровень. Он включает двигательную активность под музыку, умение работать с различными видами материалов, использование практических умений и навыков различных видов художественной деятельности, развитие общей мелкой моторики. Общеинтеллектуальный модуль ориентирован на развитие творческой личности, способной к анализу, восприятию, преобразованию различной информации, на создание условий для самореализации личности воспитанника. Его цель – это формирование опыта продуктивной исследовательской деятельности и позитивного отношения к знанию как к общественно значимой ценности. Здесь наши ребята экспериментируют, наблюдают за изменениями в природе, экспериментируют со свойствами объектов живой и неживой природы. В системе дополнительного образования в детском доме осуществляется коррекционно-развивающее обучение по формированию целостного восприятия и представления о различных предметах и явлениях окружающей действительности, формированию умения организовать свое свободное время полезной деятельностью. И на основании этого утверждена работа кружков и секций по разработанным адаптированным программам дополнительного образования. Программы «Мир на картинке» направлены на формирование эстетического и художественного вкуса, творческих способностей в изодеятельности, формирование зрительных представлений, чувства цвета, композиции. «Солнышко» — это фольклорный клуб. Его реализует музыкальный руководитель. Он направлен на обогащение воспитанников музыкальными представлениями, впечатлениями, расширением кругозора, развитие музыкально-ритмических движений, формирование навыка народного пения. Экологический клуб «Ростов» направлен на уточнение знаний об окружающем мире, расширение кругозора, формирование бережного отношения к природе. Клуб «Кто я, кто ты» реализует педагог-психолог. Он направлен на формирование адекватной полуролевой типизации поведения воспитанников, формирование адекватного восприятия ребенком своего пола. Клуб «Очумелые ручки» составлен инструктором по труду, способствует развитию созидательных творческих способностей, формированию мотивации успеха и достижений на основе предметно-преобразующей деятельности. Развивает мелкую моторику рук, эстетический и художественный вкус. Спортивная школа направлена на формирование ценностного отношения к своему здоровью, воспитание привычки заботиться о себе, думать о своем здоровье, обеспечивает комплексное физическое развитие ребенка через систему оздоровительных мероприятий, развивает общую двигательную активность учащихся. Далее хотелось бы перейти к рассмотрению адаптированной модифицированной комплексной программы профилактики девиантного поведения воспитанников детского дома. Ее цель – это организация эффективной профилактической деятельности в учреждении и обеспечение психологических, лечебно-профилактических, социально-педагогических и материально-технических ресурсов для успешного воспитания и обучения воспитанников. Особенно тех воспитанников, которые входят в группу риска. Значит, задачи, которые мы ставим. Активизировать деятельность по профилактике девиантного поведения воспитанников, способствовать компенсации специфических психологических проблем детей, обеспечить позитивную коммуникацию внутри учреждения, и также за его пределами, способствовать развитию мотивации к труду и учению, это очень важный момент, внедрять наставничество и обеспечить наличие у каждого воспитанника группы риска значимого взрослого, работать над созданием и поддержанием комфортной, здоровьесберегающей, развивающей, воспитывающей среды и обеспечить своевременное выявление патологической склонности к девиации.
следующие блоки. Психологический, он включает ту часть работы педагога-психолога, которая касается организации психодиагностических исследований на разных уровнях адаптации. Социально-педагогический осуществляется во главе с социальным педагогом. Здесь прогнозируются возможности совершения правонарушений, самовольных уходов, и работа предполагает целый спектр предупредительных мероприятий, которые позволяют не только вернуть к жизни воспитанников, склонных к девиациям, но помочь им обрести здоровый образ жизни, склонность вести здоровый образ жизни, знания о правовой гражданской ответственности. Учебные и воспитательные блоки в нашей программе совмещены, интегрированы. Они раскрывают организацию работы педагогического коллектива с неуспевающими и слабо успевающими. Направлены на решение проблем гармоничного вхождения воспитанников в социальный мир, налаживание социальных контактов, взаимоотношений с окружающими людьми, да, чтобы в школе не было проблем, не только внутри учреждения. Блок трудотерапии предусматривает формирование социально-трудовых компетенций через организованные виды труда. Блок социальное партнерство. Он призван способствовать обеспечению социально-психологических условий вхождения воспитанников в общество. Совместная работа с партнерами способствует нормальному взрослению детей, социализации, в таких видах, как наставничество, попечительство, спонсорство. И не столько материальное спонсорство часто важно, сколько моральное. Оно помогает готовить детей, переходящих в семьи, также детей. Очень часто у нас мы организуем социальное партнерство при организации каких-то значимых мероприятий в нашем учреждении. Медицинский лечебно-профилактический блок и блок здоровья и сбережения в нашей программе совмещены, интегрированы. Их направления деятельности смежные. Они преследуют цель обеспечения условий для формирования здоровой личности ребенка, группы риска. Его сущность состоит в предупреждении возможных отклонений от социальных норм целенаправленными мерами лечебно-профилактического воздействия. Ребенок группы риска должен быть обследован обязательно врачом-психиатром, наблюдаться у врача-психиатра в течение года, проходить плановые лечения, также внеплановые лечения, которые, возможно, если проявления девиантных появились, возможно, требуется консультация. Также она дополнена воздействием педагогов обязательно, социального педагога и при необходимости врачей других лечебно-профилактических учреждений при необходимости. Также здесь хотелось бы отметить, что данная программа – это участник регионального проекта разработки модели программы профилактики девиантного поведения, имеет положительные лицензии других образовательных организаций Республики Коми. И педагоги детского дома также принимали участие в лицензировании содержания блоков других учреждений. Далее мы с вами рассмотрим адаптированную краткосрочную модифицированную программу летней занятости, называется она «Радужные деньки» для воспитанников нашего детского дома. Срок реализации программы 3 месяца, июнь, июль, август. Данная программа рекомендована к реализации Новиковой Ириной Дмитриевной, старшим методистом Центра сопровождения специального инклюзивного образования «Крыло». Программа имеет социально-педагогическую направленность. Целевая группа, назначена она для детей-сирот и детей, оставшихся без попечения родителей, с ограниченными возможностями здоровья с 3 до 11 лет. Цель ее – продолжение процесса формирования, коррекции, социализации личности через активное неформальное взаимодействие ребенка с ближайшим окружением в период летнего воздуха. Период летнего воздуха. Задачи, которые мы перед собой ставим. Создание доброжелательной атмосферы. Так, немножко я шагнула вперед. Привлечение воспитанников к регулярным физкультурно-оздоровительным мероприятиям. Они очень их любят. Расширение среды познавательных интересов в окружающем мире. Развитие творческих способностей, коммуникативных умений. Осуществление профилактики детской безнадзорности также в летнее куррикулярное время. Содействие формированию общественной активности. Вот. Предполагаемый социальный эффект
социализация, адаптация детей, проявляющаяся в их коммуникативной компетентности. Программа состоит из 4 модулей следующих направленностей: социально-педагогического, художественного, естественно-научного и физкультурно-спортивного. Все мероприятия подобраны и адаптированы с учетом индивидуальных возрастных и психофизиологических особенностей наших детей. Это обязательный момент, с интеллектуальными нарушениями различной степени выраженности. Содержание модулей реализуется через 12 тематических недель. Например, первая неделя – это всегда неделя, посвященная основам безопасной жизнедеятельности. Здесь мы обсуждаем правила безопасности в летний период времени. Обсуждаем также с детьми, что езда на велосипеде, к примеру, тоже может быть опасной, да, и как нужно будет себя вести правильно. Также есть сказочная неделя, экологическая, спортивная, юмористическая, трудовая, неделя чтения, творческая, неделя знаний комик-рай, музыкальная неделя. Здесь вот мы реализуем мероприятия на основе анализа интересов наших детей. Вот, к примеру, наши дети очень любят футбольный матч, поэтому в спортивной неделе в пятницу мы обязательно организуем детям футбольный матч. В приложениях к программам имеются все содержания викторин, спортивных мероприятий, квесты, игр, есть все сценарии музыкальных праздников. То есть все, что можно проводить с детьми, есть каждый сценарий. Помимо адаптированных и переработанных сценариев, имеются те, которые полностью разработаны педагогами детского дома от начала. Ну, к примеру, у нас есть вот на 1 июня разработан сценарий юмористического праздника «Ура, каникулы». Вот, мы его сочиняли. Ну, примерно мы представляем, что мы знаем контингент наших детей, каждого, все его личностные особенности, мы знаем, что им будет интересно, что они поймут, какие шутки. То есть бывает зачастую, что открываешь методические пособия, интернет-ресурсы и думаешь, нет, это нам не подойдет, это мы не поймем. Здесь они уже через минуту будут стекать на пол. То есть вот мы анализируем их интересы и вот от этого отталкиваемся. Также хотелось бы рассказать о нашем экране. Для оценки и контроля результативности программы специалистами детского дома была разработана система стимулирования. Это экран накопителя «Радуга», программа «Радужные деньки». Это система фиксации для визуального отображения достижений детей в каждом отряде. Да? То есть можно визуально посмотреть внизу, каких достижений достиг ребенок. Значит, она позволяет не только мотивировать детей на участие в играх, но и вести динамическое наблюдение за активностью детей в течение всего лета. Она имеет 2 аспекта – это командный и индивидуальный, что дает возможность подводить итог деятельности не только всего отряда в целом, но и каждого ребенка, потому что вот жетоны, которые мы выдаем за определенные достижения, они есть у нас не только отрядные, а имеются и именные. Если поближе подойти, можно увидеть, что на них написаны имена. Значит, выдаются эти жетоны за определенные критерии, и каждый критерий закреплен у нас за определенным цветом. Мы сидели и думали, какие критерии будут ближе к какому цвету. Вот, например, решили, что интеллектуальные достижения – это очень близко к красному цвету. Например, бережное отношение к природе – это больше зеленый цвет. Ну, то есть вот как-то таким образом интуитивно распределяли их. Значит, если ребенок у нас отличился, скажем, в спортивных достижениях, то он получил именной жетон именно за спортивные достижения на линейке, которая у нас проводится каждую пятницу. В конце каждой недели отряд подводит подсчет жетонов, победители награждаются благодарностью соответствующего вида по виду деятельности, цвета соответствующего. По итогам месяца детям вручаются грамоты, опять же, соответствующего цвета, и в конце реализации программы в августе наши дети получают именные дипломы, грамоты, благодарности после подсчета жетонов. Значит, здесь хотелось бы также отметить, что программа имеет диплом победителя во всероссийском сетевом конкурсе для педагогов специального коррекционного образования, который называется «Программа, способствующая развитию детей и молодежи во внеурочное время». В номинации программы направлены на развитие детей с ограниченными возможностями здоровья и детей-инвалидов. В детском доме также функционирует работа творческих групп, педагогов и воспитателей, реализующих деятельность по следующим направлениям. Это по приобщению детей к знаниям и культуре корня народа, по формированию экологических знаний, по нравам,
нравственному воспитанию, по совершенствованию воспитательной работы посредством использования мини-проектов, по правовому воспитанию и охране прав детства. Также в детском доме функционирует совет профилактики, направленный на воспитание нравственных ценностей и формирование правовых знаний. Совет профилактики также участвует в разработке мероприятий программы летней занятости. Ну и здесь, завершая свое выступление, хотела бы отметить, что у нас работа творческих групп, совет профилактики, реализация всех наших разработанных программ осуществляется через разработанный единый план, в котором имеются совместными усилиями педагогов и воспитателей детского дома. В нем отражены единые цели, задачи и единые темы воспитательной работы. Ну, на этом у меня все. Спасибо большое за внимание. Спасибо, Анастасия Алексеевна, за ваше разрешение. Уважаемые участники, я напоминаю, что у вас есть возможность задавать вопросы. Первый вопрос у меня, конечно же, об эффектах. Какие вы, собственно, наблюдаете изменения в социализации ваших школьников, и не только, да? То есть ваших воспитанников в целом. И по каким направлениям вам эти достижения, так скажем, наиболее очевидны? То есть какие контексты социализации? Правовой ли, интеллектуальной ли, формирование социальных навыков? Прокомментируйте, пожалуйста. Так, ну вот я хотела бы сразу отметить, что у нас хорошо видно изменения по таким направлениям, как трудовое воспитание. Очень хорошо видно, что наши дети, они многие, вот скажем про детей, которые группа риска, вот мы их как-то стараемся стимулировать, да, вот награждаем их за то, что вот ты помогал, ты следил за малышами, ты помогал взрослым, ты помогал облагораживать территорию. И вот в этой сфере мы видим, что у детей есть такое хорошее стремление, и оно выражается не в том, что мы им сами предлагаем какие-то виды деятельности. Мы трудовые, мы эти виды деятельности организуем и видим, что ребенок сам начинает к нам подходить и говорить о том, что можно я вам помогу? И то есть и видно, что ребенок то есть он самостоятельно инициирует. Да. Именно инициирование у нас вот это вот очень хорошо отмечается. Спасибо. А второй вопрос. Вы говорили как раз о мотивации учения как одном из направлений, да, где происходит достаточно трудно. Скажите, пожалуйста, вот тот экран достижений, который был представлен, он все-таки формирует мотивацию достижения или мотивацию учения, по вашему мнению? И что вы делаете, собственно, для того, чтобы повысить учебную мотивацию? Ну, возможно, больше, конечно, мотивация к достижению, но есть и дети, у которых видно хорошо сформирована мотивация именно к учению. Вот, то есть нахождению в этой ситуации учения, они спокойно воспринимают это, нет конфликтов по поводу того, что мне это не нравится, выбрасывание портфелей, там, какие-то слезы. То есть ребенок спокойно воспринимает данный вид деятельности и в нем. Спасибо. Уважаемые коллеги, есть ли у вас вопросы? Скажите, пожалуйста, есть ли какие-то предложения в резолюцию? Так, ну, если вы дадите время, я посижу еще подумаю. Тогда в частном порядке, да, вы сможете передать. Спасибо большое, Анастасия Алексеевна. Благодарю вас за представленный опыт работы. А для продолжения работы площадки я приглашаю Людмилу Александровну Артееву. Пожалуйста. Добрый день, уважаемые коллеги. Я вообще без микрофона можно я без Нет, с микрофоном. Мне руки нужны. Добрый день, уважаемые коллеги. Я очень рада возможности выступить перед вами на католиковских чтениях. И тема моего выступления, вы ее видите на первом слайде, это воспитательная работа. Назовите так, как есть. Воспитательная работа, новые формы, современные подходы. И я хочу сегодня поделиться с вами и рассказать о работе нашего учреждения и о тех новых для нас формах и подходах, которые мы планируем реализовать в этом году в нашем детском доме. Мы рассчитываем, что эти новые формы и подходы более эффективно помогут нам в воспитании наших детей, попавших в трудную жизненную ситуацию. Итак, в этом году, я думаю, что многие из вас работали по составлению
направлению программы воспитания. Можно поднять руки, кто работал, кто знаком? Очень приятно, очень приятно, значит, вы понимаете, о чем я буду говорить. Конечно, программу не писали всегда, да, но в этом году были новые нормативные документы нам представлены, и мы приводили все в соответствие с этими нормативными документами. В центре программы нашей, в соответствии с федеральным государственным образовательным стандартом общего образования, находится, конечно же, личностное развитие воспитанников. Рабочей программой воспитания представлены в нашей программе следующие работа с воспитанниками. Это, конечно же, внеурочная деятельность. В этом плане мы велась работа в двух направлениях, двумя объединениями, так скажем, волонтеры Победы и юноармейцы. С волонтерами мы работаем уже не первый год, но вот результатом этого года у нас стали даже два таких плана. Со студентами ОГУТУ мы работаем, и один большой план, очень значимый для нашего детского дома и для, даже, я бы сказала, города, где очень большие общественные такие значимые мероприятия мы с волонтерами разработали. Например, акция «Внимание, пешеход», где мы приглашаем инспектора по правилам дорожного по ГИБДД и участие наших детей и волонтеров вот в этой акции. Акция «Помоги ветерану» запланировали и будем вести. Этот план уже утвержден и нами, и нашими волонтерами ОГУТУ. Интересную акцию мы, значит, тут запланировали, «Поклонимся великим тем годам». Это акция, когда мы приходим на захоронение и проводим там уборку, то есть озеленение. Также с нашими ветеранами детского дома, то есть вот такие большие. И когда мы начали с волонтерами работать, у нас работа такая была очень интересная, продуктивная, и предложили ребята еще один план. Они выбрали себе квартиру с детьми, взяли над ними шефство, и с ними вот еще, помимо вот этого большого плана, значит, они составили свой план. Конечно, там более таких развлекательных мероприятий, но хочу сказать, что всегда очень интересно молодежи работать с нашими детьми и нашим детям со студентами, потому что возраст, потому что вот они на одной волне, вот, поэтому эта работа проходит очень-очень интересно. Дальше юноармеец. Этого движения у нас в детском доме не было. Работа по патриотическому воспитанию велась, но с приходом нового директора, он у нас военный человек, и вот это направление, оно получило очень такое толчок, большое развитие. Юноармеец. Ну, вы знаете, что главным инициатором, да, создания этого движения являлся Сергей Шойгу. Идею подхватил президент нашей Российской Федерации Владимир Владимирович Путин. И по словам министра обороны, да, юноармия нужна, чтобы юноши гордились подвигами своих отцов и дедов и готовились к будущему служению Родине. Юноармия на сегодняшний день это самое массовое военно-патриотическое движение среди юношества в России. В течение нескольких лет в него планируется привлечь несколько сот тысяч подростков, и на данный момент нами разработан пакет документов по этому направлению, отправлен в Москву, и в ноябре 2021 года будет проходить регистрация. На базе детского дома активно работает такой военно-патриотический клуб, который ведет у нас директор. Проходят совместные мероприятия с организацией «Пересвет». Очень тоже интересная работа, для нас это новая, и я думаю, что мы ее будем активно продолжать, когда ребята в форме с военной атрибутикой проводят занятия, показывают какие-то выступления. Ребятам это, конечно, очень интересно, они у нас активно занимаются вот с ребятами и
памяти, тоже это Всероссийская общественная организация «Боевое братство», нашел возможность, директор нашел возможность отправить наших ребят, и ребята старшие, старшеклассники ездили в Новгородскую область и принимали участие со взрослыми в раскопках там, где проходили бои. Само мероприятие очень тяжелое, но вы не представляете, когда дети приехали, как они рассказывали, то есть они настолько окунулись вот в эту тематику, да, никакая беседа с презентацией не заменит, вот, конечно, вот таких выездов. Очень интересно, они под огромным впечатлением приехали, очень много рассказывали. Конечно, я думаю, что вы, как уже моя предыдущая выступающая наша коллега сказала, что совет воспитанников, я думаю, что и у вас они есть, если советы воспитанников. Но в этом году, мы, проводя мозговой штурм такой, да, с ребятами общаясь, мы, конечно, эту работу сделаем более, обновим, более яркую, современную, новую. И хочу прямо вам зачитать, что вот предложен, идет, опять же, разработка документов, подготовка документов от этой работе в Совете воспитанников. И предложены были, что необходимо попробовать сделать избирательный комитет, независимые наблюдатели, чтобы были в школе, избиратели, кандидаты, предвыборная программа, чтобы была у ребят, оборудование, сразу дети предложили импровизированную трибуну, российский флаг, бланки протоколов, регистрационные листы для кандидатов на пост президента детской организации, бланки заявлений для кандидатов, предложили оформить стенды, наши кандидаты, предвыборные программы и так далее. Избирательная комиссия за всем за этим должна наблюдать. Я хочу сказать, что когда мы начали работать, дети предложили больше, чем взрослые. Вот. Конечно, нужно обязательно отметить, что в этом году, опять же, нашел возможность наш директор, и мы открываем медиацентр. Для нас это первый опыт. Мы никогда, может быть, у кого-то есть, я с удовольствием пообщаюсь и поделитесь впечатлением, мнением, как у вас это проводит. У нас медиацентра не было никогда, но в этом году закуплена аппаратура. Есть человек, который знает эти технологии, и уже ребята активно записываются вот в работу этого медиацентра, чтобы принять участие. Конечно, цель медиа – это развитие коммуникативной культуры детей, формирование навыков общения и сотрудничества, поддержка творческой самореализации воспитанников. Медиацентр будет освещать те мероприятия, которые будут проходить в детском доме, кружки, секции. Создание, конечно, мы планируем роликов, клипов, монтаж познавательных, анимационных, документальных передач с акцентом на этическое, эстетическое, патриотическое, профессиональное образование аудитории. Вот. Конечно же, сопровождение в праздниках, фестивалей. Мы хотим сначала начать это все с детского дома, то есть в детском доме подключить все квартиры, а затем у нас амбициозные очень планы, мы хотим подключить и другие школы. Но сначала, наверное, там, где учатся наши воспитанники, а потом, возможно, это будет и все школы города Ухты. Вот. Очень интересной идеей мы включили в этом году в программу кинозал. Возможно, вы тоже, да, с детьми просматриваете фильмы и потом какие-то вопросы, может быть, беседы. Да? У нас в этом году мы начали работать, и в этом году будет реализована программа «Кинозал». То есть она разрабатывается, пакет документов готовится, и мы планируем, очень кратко скажу, мы планируем после просмотра фильма это и создание каких-то презентаций по фильму, или закончить фильм, как бы вот главный герой, там, если вот произошло вот то-то, то-то. Это и конкурс рисунков, это и кроссворды, составление кроссвордов, то есть не просто просмотр, да, а потом еще такая работа еще будет проходить после просмотра определенного фильма. Тематику также мы обсуждаем с детьми, несколько направлений пока предложено, вот мы это прорабатываем. Конечно,
планировочная деятельность, я думаю, что в каждой детском доме, в школе она ведется. У нас в этом году планируется расширение внеурочной деятельности и введение новых программ. Каждый воспитатель, да, каждый педагог будет разрабатывать небольшую программу, которую реализовывать будет с детьми. У нас много, я считаю, в детском доме достаточно большое количество кружков и секций. Ну, например, да, чтобы не быть голословной, я скажу, что это эстрадный вокал, народно-сценический танец, изо-студия палитра, настольный теннис, мини-футбол, волейбол. Но в этом году, после того, как мы пообщались с детьми, значит, узнали, потестировали их, побеседовали, в этом году мы вводим еще, у нас будет фортепиано, у нас будут волшебные струны и вольная борьба. Вольная борьба. У нас открыт, подготовлен уже зал, и в октябре мы планируем большое открытие с приглашением большого количества гостей. У нас уже есть специалист, который будет вести, да, профессионал, вот эту секцию. Дальше мы планируем, еще хотим открыть в этом году, и работа уже ведется в рамках вот этой воспитательной программы «Тренажерный зал», фитнес и туризм. Конечно, очень много запланировали. Воплотили это все. Программа, она находится на сайте, вы сможете с ней поближе познакомиться, если я вас заинтересовала. И, конечно, мы изучаем потребности ребят в проведении общешкольных вот этих больших мероприятий. Формы, конечно, очень разные. И давно мы уже работаем, да, и вы же знаете, вот иногда очень трудно чем-то ребят удивить и заинтересовать. И я хочу... Можно презентацию? Видео включить? Видео, да. Я хочу вам рассказать, подготовьте, я сейчас скажу пару слов. Я хочу с вами поделиться интересными нашими находками, новые находки для нас, новые формы проведения. Например, очень интересно прошел у нас праздник осени для старшеклассников в виде вечера русского романса. Очень интересно, почему. Была живая музыка, было интересное оформление этого мероприятия. Приходил у нас человек, который играет на гитаре, специалист. Значит, он пел романсы, и ребята это очень заинтересовало, поэтому вот я перед этим сказала вам, да, что у нас инструмент в этом году мы вводим в неурочную деятельность, такое направление, кружок как инструмент. Очень интересно, я наблюдала за детьми, было то, что в этом мероприятии участвовали взрослые, и они... Вот это можно? Вот это. Участвовали взрослые, и интересно было наблюдать за детьми в плане, что они нас редко видят с этой стороны. Мы же обычно, да, руководим, направляем, да, вот, а тут мы выступали. И, конечно, у нас достаточно много мужчин, и когда они читают стихи об осени, конечно, это вау. Вот. Очень интересно прошел в том году, может быть, кто-то заинтересуется, я готова поделиться, конкурс живых картин. Очень много сценариев в интернете. Почему мы обратились в этом году, мы хотим продолжить. Почему мы обратились к этой теме? У нас дети, хорошая библиотека, читают стихи, да, читают книги по школьной программе, непосредственно, да, мы изучаем произведения. Но когда начинаешь говорить о композиторах и художниках, да, мы поняли, что они и мы сами много чего забыли, а дети много чего не знают. И это нас подвигло к тому, чтобы сделать конкурс живых картин. Прошел тоже очень интересно, мы готовились месяц. Сначала идея, потом выбор картины, рассказ о художнике, какими красками пользовалась, как написал эту картину, какие краски нужны были. И когда они видят, да, что палитра вот такая, а там краска на картине, ее в палитре нет, естественно, дети побежали гурьбой к руководителю ИЗО и начали спрашивать, как он получил этот цвет художник, чтобы нарисовать
здесь. Вот тут. Нет, еще раз откройте, пожалуйста, эту презентацию. И подскажите, где? Ага, вот. Четвертый. Четвертый слой. Ага. Вот вы можете видеть, да, сзади фоном идет картина, ребенок рассказывает, да, а кто-то изображает. Ну, очень интересно получилось. Я считаю, что если вы проведете, то будет очень здорово. Ну, второй там слайд тоже. Пятый. Угу. Было интересно и маленьким, и взрослым. Ну и спасибо. А теперь видео. И, конечно, я хочу с вами новой формы проведения мероприятия. 8 марта мы его готовили. Мероприятие было построено в виде, снимается фильм, участвуют тоже взрослые наши педагоги и дети, педагоги дополнительного образования, то есть целая команда работала. И снимался фильм «Вспомним советские добрые фильмы». Каждая группа, их у нас 9, выбрала какой-то фильм, предварительно они его посмотрели, узнали, как он создавался, какие актеры играли, потому что фамилия Рыбников ни о чем не говорит, да? Вот. То есть большая работа была предварительно проведена, и очень интересно это все прошло. Людмила Александровна, у нас просто тайминг, поэтому Извините, я прошу вас, да. Сейчас очень быстро там. Этот мальчик пришел в интернат, он вообще не говорил. И всегда улыбаться. Веселыми только весь год оставаться. Молодец. Между были такие ставочки. Подарит вам нежно осеннее солнце. Живет со всех сторон. Костюмы шьют ребята с руководителем. Это небольшие заставки между фильмами были. Если б я был султан, я б имел 3 жен, и тройной красотой был бы окружен. А с другой стороны, при таких делах столько бед и забот, так спасибо. И много очень немецкой жены, но очень много с другой стороны.
что никогда тяжелый шаг земной не уплывет под нашими ногами. Мне нравится, что можно быть смешной, распущенной и не играть словами, и не краснеть удушливой волной, слегка соприкоснувшись рукавами. Спасибо вам и сердцем, и рукой за то, что вы меня, зная сами, любите. Наверное, самое важное, какие эффекты вы достигли За редкой встречи, за каждыми часами, за нашими гулями. Какие эффекты? У То нас есть, что это дало вообще детям? вообще у нас на данный момент нет самовольных уходов. У нас ребята, я считаю, я очень надеюсь все-таки, что им стало в интернате жить интереснее, потому что все то, что мы делаем, это делаем вместе, вот этот системно-деятельностный подход. Вот, у нас ребята более, не то что грамотные, может быть, развивается речь ребенка. И сейчас вот это прямо заметно. Мы проводим мониторинг, да, по разным направлениям нашей работы, и у нас показатели немножечко стали лучше в трудовом, в эстетическом воспитании. То есть мы это все отслеживаем. Вот. Ну и ребята меня хотят. Если раньше, я работаю очень давно, если раньше было такое, что ребята писали даже заявление о переводе в другой интернат, да, ну, по каким-то причинам, да, то сейчас такого у нас нет. Все ребята у нас с удовольствием живут в нашем детском доме. Спасибо. Еще Да. Еще вопрос? Коллеги, есть ли вопросы у вас? Ну, мы все с моим видим, что обучающиеся, что воспитанники активно включены в планирование образовательных и воспитательных событий, и в этом отношении, конечно же, их потребности, может быть, да, в каком-то виде деятельности, в какой-то форме активности удовлетворяются фактически. Очень интересное направление связано с правовой социализацией, которая может быть взята, да, так скажем, за основу в контексте цифровизации в целом образования воспитательного процесса. Потому что я полагаю, что вы можете не только такой развлекательный контент создать, но еще и образовательный контент, профориентационный и так далее. Я думаю, что здесь у Романа Сергеевича и всего коллектива у вас идеи будут воплощены. Елена Егоровна, я просто хочу пригласить меня на следующие католические чтения, потому что когда это все реализуется, это же мы только начинаем, оно все новое для нас. Вот мне даже интересно будет, что у нас Заявка ваша? Да, да. Спасибо. Спасибо. Да, Спасибо, Людмила Александровна. Пожалуйста, проходите. А мы с вами продолжаем работу на нашей площадке. Я хочу передать слово Елене Александровне Коликовой, представителю детского дома номер 1 для детей-сирот и детей старше без причины. Вам слово. Коллеги, добрый день. Я хочу... Возьмите, пожалуйста. Ага. Вверх. Коллеги, добрый день. Я вас немножко познакомлю с нашим дополнительным образованием в детском доме. И тема роль дополнительного образования подготовить детей жить в жизни, в семье и в самостоятельной жизни. Ключевыми марками, определяющими грамотность в индустриальную эпоху, были чтение, письмо и арифметика. В 21 веке акценты смещаются в сторону менее критической мысли, способности к взаимодействию и коммуникации, творческого подхода к делу. Многие исследователи добавляют еще к этому и любознательность, хотя это, пожалуй, не столько навык, сколько качество, личная характеристика человека. Учебные общеобразовательные программы должны быть направлены на развитие критического мышления, коммуникативных навыков, творческой изобретательности и навыков взаимодействия, потому что наиболее востребованными в эту эпоху оказываются способности к выстраиванию межличностных отношений. В условиях детского дома дополнительное образование
дает ребенку реальную возможность выбора своего индивидуального пути. Получение ребенком такой возможности означает его включение в занятия по интересам и добровольному выбору, создание условий для достижения успехов в соответствии с его собственными способностями. Дополнительное образование детей увеличивает пространство, в котором дети могут развивать свою творческую и познавательную активность, реализовывать свои личностные качества, демонстрировать те способности, которые зачастую остаются невостребованными основным образованием. Другая важная особенность дополнительного образования детей – его воспитательная доминантность, поскольку именно в сфере свободного выбора видов деятельности можно рассчитывать на незаметно, а значит и более эффективное воспитание. В процессе совместной творческой деятельности взрослого и ребенка происходит развитие нравственных качеств личности. Поэтому так важно, обращаясь к конкретным образовательным задачам, развивая определенные навыки, помнить о приоритетности воспитания. Сложившаяся система дополнительного образования в нашем детском доме отвечает интересам и запросам любого воспитанника, помогает ему подготовиться к жизни, в семье и в самостоятельной жизни. Каждый ребенок может найти применение своей фантазии, творчеству, выбрать свой путь развития. Творческие программы педагогов дополнительного образования нацелены не только на развитие творческих способностей воспитанников, но и на внутреннее изменение их сознания и самооценки. Применение разных форм данной программы позволило объединить творчество детей с разными индивидуальными возможностями, в том числе детей, склонных к социальным формам поведения. Это помогает в осуществлении комплексного подхода к правонарушениям среди воспитанников. Цель дополнительного образования в нашем детском доме – это создание условий для развития творческой индивидуальности воспитанников на основе их интересов, потребностей и потенциальных возможностей, условий для самореализации и самоактуализации, социализации, успешной жизни в семье и самостоятельной жизни. В нашем детском доме реализуется 7 дополнительных программ по следующим направлениям. Это первое направление – музыкально-эстетическая деятельность. Музыка способствует развитию эмоциональных и интеллектуальных сторон личности, развитию творческих способностей, фантазии, воображения, ориентирует ценностные идеалы поведения человека, тем самым специфически воспитывает его. Цель работы по данному направлению – это разностороннее развитие личности ребенка средством музыкального искусства, формирование личности ребенка через приобщение к мировой и народной культуре, музыкальному и песенному творчеству, воспитание художественного вкуса и творческого воображения. В нашем детском доме ведутся кружок «Веселые нотки» и учусь играть на гитаре. Здесь я немножко похвастаюсь. Наша Арина участвовала в 2018 году в конкурсе «Ты супер», который идет по каналу НТВ. К сожалению, никакого места не заняла, но при том участие девочку сподвигло дальше заниматься, скажем, музыкой. Также она участник всероссийских конкурсов. Здесь, значит, «Звезда спасения» в 2019 году 2 место, художественный конкурс «Созвездие». Также наши воспитанники участвовали. Ну, это вот диплом Арины. Наши воспитанники участвовали в 12-м международном конкурсе национальных культур дружбы народов в Москве, где все заняли призовые места. Следующее направление – это кружок хореографии. Хореографическое развитие способствует снятию психологических и мышечных зажимов,
помогает выработать чувство ритма, уверенность в себе, развивать выразительность, научиться двигаться в соответствии с музыкальными образами, а также воспитывать в себе выносливость, дисциплинированность, трудолюбие и терпение. Это те свойства характера, которые необходимы не только в хореографическом классе, но и в быту. Занятия этим искусством приносят ему такие ощущения и переживания, которых он не мог бы получить в каких-либо иных источниках. Творческая личность – важнейшая цель как его процесса обучения, так и эстетического воспитания. Без него, без формирования способностей к эстетическому творчеству невозможно решить важнейшую задачу всестороннего и гармоничного развития личности. Кружок Задоренко, они участники всероссийских и республиканских конкурсов и фестивалей. Сегодня наши дети тоже принимают участие на закрытии. И немножко такие значимые, скажем так, значимые конкурсы. Это «Как хорошо, что есть театр», участник конкурса «Зимушка, зима». Я думаю, что все дети детских домов участвуют в этих конкурсах. Ну и победители инклюзивного всероссийского конкурса «Дети детям». Наши воспитанники в этом году ездили в город Подольск, где заняли первое место. Следующее направление – это театральный марафон. Деятельность театральной студии определяется необходимостью успешной социализации детей в современном обществе, их жизненным и профессиональным самоопределением. Наш спектакль «Муха-цикатуха» объездил, наверное, весь город Сыктывкар, и с этим спектаклем наши дети тоже выступали на всероссийском конкурсе «Созвездие», где получили первое место. Так, и мы в городе Подольске участвовали с композицией военной тематики «Страницы истории», где наши дети тоже заняли первое место. Следующее – это направление прикладное искусство. Приобщение детей к прикладному и декоративному искусству, включенное их в активную творческую деятельность, помогает становлению процесса социальной адаптации. При проведении занятий создаются благоприятные условия для разрешения проблем личностного развития детей и сирот. Развивается эмоциональная сфера ребенка, снижается уровень тревожности, формируется инициатива, умственная активность, самостоятельность и любознательность. Ребята учатся шить на швейной машинке, делать своими руками из различных материалов красивые вещицы для интерьера. Словом, учатся как с пользой и удовольствием не только проводить свое свободное время, но и, конечно же, оформить свою жизнь. Швейная мастерская и занятия кружка «Умелые руки» распахивают двери всем воспитанникам детского дома, которые желают научиться делать красоту своими руками. Ежегодное участие наших детей в международном фестивале «Рождественская мечта», где каждый год нам предлагают творческие проекты, и каждый год наши дети выезжают в Великий Устюг для презентации, для показа своих работ. Ну и наши дети, конечно, участвуют также в различных всероссийских и республиканских международных конкурсах. Все наши достижения вы можете увидеть на нашем сайте, посмотреть, каких результатов добились наши дети. Большое внимание в нашем детском доме уделяется физкультуре и спорту. Занимаясь в спортивных кружках и секциях, ребята обучаются как духовно, так и физически. Физическое развитие. Целью физического воспитания является содействие всестороннему развитию личности. Установка на всестороннее развитие личности
предполагает овладение воспитанниками основами физической культуры, слагаемыми которой являются крепкое здоровье, хорошее физическое развитие, оптимальный уровень двигательных способностей, знания в области физической культуры, мотивы и умение осуществлять физкультуру-оздоровительную и спортивную деятельность. В детском доме эта деятельность реализуется через занятия кружка в здоровом теле, здоровый дух, секции по мини-футболу. Наши дети заняли первое место в открытых всероссийских соревнованиях среди детских домов школы-интернат. Будущее зависит от тебя. В 2019 году поехали в город Сочи, где было уже огромное количество команд, они заняли 5-е место, что тоже похвально для наших детей. И, конечно, наши дети, начиная с 2015 года, участвуют в президентских соревнованиях, где добиваются высоких результатов. Следующее направление – это информационно-технологическое. Для подготовки детей к жизни в современном информационном обществе в первую очередь необходимо развивать логическое мышление, способность к анализу и синтезу, то есть создание новых моделей. Умение для любой предметной области выделить систему понятий, представить их в виде совокупности значимых признаков, описать алгоритмы типичных действий, улучшать ориентацию человека в этой предметной области и свидетельствовать о его развитом логическом мышлении. На базе детского дома работает кружок «Компьютерная грамотность». На кружке происходит формирование воспитанников функциональных грамотностей, информационных, коммуникативных, цифровых и так далее. Участие в конкурсных проектах по представлению бюджета для граждан, организованного городским центром предпринимательства и инноваций, участие в всероссийских онлайн-олимпиадах ЧРУ, во всероссийской акции «Урок цифры», ну, то есть и дальше можно еще перечислять очень много. То есть наши дети тоже активные участники и, соответственно, показывают свои знания. Следующее направление – это социально-педагогической направленности. У нас ведутся занятия по программе «Школа социального успеха» и программа детского самоуправления. Программа «Школа социального успеха» была выиграна конкурсом, и то есть мы ее ведем уже на протяжении многих лет, что очень способствует именно, скажем так, становлению воспитанников дальше к самостоятельной жизни. Таким образом, воспитанники детского дома в системе дополнительного образования имеют возможность осознать себя, находят удовлетворение потребностей в разных видах деятельности, в спорте, в творчестве, в общественно полезной деятельности, ведении хозяйства, в изготовлении поделок и так далее. У воспитанников есть свобода выбора, и это выражается в наборе кружков и секций, целью которых служит подготовка воспитанников к дальнейшей жизни. На базе детского дома работают танцевальная, музыкальная студия, творческая мастерская, столярная мастерская для мальчиков, создан спортивно-оздоровительный блок. Коллективом детского дома разрабатывается и реализуется ряд образовательно-воспитательных программ коррекционно-развивающего обучения, воспитания, экологического, трудового воспитания, социализации выпускников, ну и других. С января 2017 года наши дети занимаются в режиме онлайн-программы «Шанс». Здесь высококвалифицированные преподаватели занимаются с нашими детьми с 8 по 11 класс, то есть детей готовят к сдаче выпускных экзаменов. И также наши дети в течение уже 3 лет выезжают. Самые активные участники, они обучаются в кампусе исследовательского центра «Мир будущего» в Бауманец имени Баумана. В
подводят итоги прошедшего учебного года и повышают мотивацию для нового, развивают навыки социализации и коммуникации, прокачивают полученные навыки. Также наши дети посещают музыкальную школу. На протяжении 16 лет наши воспитанники получают дополнительное образование, занимаются по классу скрипка, домра, виолончель, фортепиано. Основными показателями эффективности и результативности работы педагогов в области дополнительного образования являются это творческие достижения обучающихся воспитанников, участие и победы обучающихся в республиканских, всероссийских конкурсах и спортивной деятельности. Также наши воспитанники посещают за пределами детского дома центры дополнительного образования, школу, спортивную школу по футболу, ну и музыкальную школу, как я уже говорила. И выпускница нашего детского дома Наталья Трапезникова, она на протяжении, пока жила в нашем детском доме, занималась в кружке тяжелая атлетика. Она является победителем всех весовых категорий республиканского и федерального уровня, чем мы, конечно, гордимся, и она дальше продолжает, скажем так, свое увлечение. Спасибо за внимание. Спасибо, Ирина Александровна, уважаемые коллеги. Есть ли у вас вопросы? Нет вопросов. Когда у вас благодарим и продолжаем работу нашей площадки, я приглашаю Тиру Татьяну Викторовну. Верните, пожалуйста, мне обратно слайд первый. Добрый день, уважаемые коллеги. Добрый день, уважаемые коллеги. Я сегодня представлю вашему вниманию нашу адаптированную программу по профилактике девиантного поведения воспитанников УРК школы-интернат номер 3. Программа является призером республиканского конкурса лучших практик по профилактике безнадзорности и правонарушений. Адаптированная программа раскрывает описание. А можно вернуть до этого слайда? Вы можете сами это сделать. Адаптированная программа раскрывает описание работы педагогического коллектива по профилактике девиантного поведения воспитанников. В данной программе описывается организация, содержание и тематика профилактической работы с детьми группы риска. Целью реализации программы профилактики девиантного поведения является воспитание законопослушной личности воспитанника, профилактика противоправного поведения, воспитание культуры поведения, развитие и формирование у воспитанников морально-нравственных ценностей. Ну и, конечно же, перед собой мы в программе ставим задачи, которыми являются это выявить воспитанников, склонных к социальному поведению, выработать у воспитанников устойчивую психологическую защиту от различных негативных явлений общества путем развития системы ценностей и проводить целенаправленную работу по предупреждению безнадзорности и правонарушений. Целевой группой программы являются воспитанники нашего интерната в возрасте с 14 до 17 лет, которые состоят на различных профилактических учетах и которые склонны к девиантному поведению. На слайде представлено количество воспитанников, состоящих на профилактических учетах на сегодняшний день. На внутришкольном учете у нас 3 воспитанника, на учете ОПДН 3,
на учете КПДН 2 воспитанника. Из этих 3 воспитанников, которые состоят на профилактических учетах, состоит за самовольные уходы 1 воспитанник. 1 воспитанник состоит за совершение особо опасного деяния, не достигший возраста для привлечения к административной ответственности. Здесь я хочу выделить, что это у нас ребенок с умеренной умственной отсталостью, у нас учреждения коррекционные, детки у нас тоже все особенные. И этот ребенок, который практически не контролирует свои действия. Поставили на учет. И 1 воспитанник после возвращения с УВЗТ. Помимо этого, склонными к девиантному поведению являются еще 8 воспитанников нашего учреждения, это которые являются также целевой группой программы. Это обучающиеся, которые могут, например, допустить какие-то пропуски уроков или у которых имеются вредные привычки. Программа профилактики девиантного поведения в нашем учреждении разрабатывается и утверждается каждый учебный год. В эту программу включены планы работы педагога-психолога, социального педагога, педагога-организатора, педагога дополнительного образования, инструктора по физкультуре, воспитателей, классных руководителей, совместный план работы с ОПДН и план работы Совета профилактики. Кадровое обеспечение программы вы видите на слайде. Здесь, в принципе, можно перечислить этот список, так как по программе работают абсолютно все педагогические работники учреждения. А состав у нас не маленький. В составе у нас 49 педагогических работников, это 19 воспитателей, 19 учителей, так как у нас еще в нашем же учреждении находится школа, 2 учителя-логопеда, учитель-дефектолог, 2 социальных педагога, педагог-психолог, педагоги дополнительного образования, инструктор по физкультуре, инструктор по труду и педагог-организатор. У любой программы имеются свои прогнозируемые результаты, вы их видите на слайде, в каждой программе их всегда очень много. Я вкратце вам скажу, что мы ставим, какую цель, что хотим добиться, какой должен быть результат от апробации этой программы. Это, конечно же, сокращение количества пропусков, самовольных уходов, правонарушений, преступлений, отсутствие или уменьшение количества воспитанников, которые поставлены на различные профилактические учеты, и уменьшение количества обучающихся, которых имеют вредные привычки. В соответствии с программой профилактики девиантного поведения, смотрите, мы составляем, получается, на каждого ребенка, который состоит или который находится в группе риска, индивидуальный план работы, который представлен на слайде. Если вы видите содержание плана, включено 4 раздела. Первый раздел – это общие сведения о воспитаннике, которое включает в себя анкету ребенка и характеристику. Дальше идет учебно-воспитательная деятельность, учебная карта, где отображаются предметы, изучаемые с удовольствием, предметы, вызывающие трудности по мнению ученика и учителя. Табель успеваемости по четвертям, учет посещаемости, текущий контроль за поведением и посещаемость кружков. В третьем разделе это индивидуальная работа. Тут включены все планы, индивидуальные планы работы всех специалистов. И четвертый раздел – это педагогические наблюдения, самый, наверное, важный раздел, и выводы об индивидуальной работе с воспитанником. Выводы проводятся каждую четверть, каждым педагогом, и в конце учебного года на Совете профилактики, согласно индивидуального плана работы, мы проводим анализ и подводим итоги индивидуальной работы. По такой структуре программы профилактики девиантного поведения, вот он выглядит. По такой структуре мы работаем уже 6 лет. По программе проводится целенаправленная работа с каждым специалистом. В нашем учреждении очень хорошая материально-техническая база, так же, как и во всех. Имеется спортивный зал, актовый зал, кабинеты всех специалистов. Помимо этого, мы являемся участниками проектов, таких как комплекс «Вектор будущего», национальный проект образования, проект «Движение без ограничений», на котором у нас открыты автокласс и автогородок большой.
И в прошлом году мы стали участниками республиканского проекта «Цифровая образовательная среда». У нас 2 кабинета, и в этом году мы запустили вот такое одно из направлений, это финансовую грамотность. Ну, тут вы не видите в фотографиях. Ну, проводится совместная профилактическая работа, так же, как и у всех с УКГН, получается, с КОМИ, республиканским наркологическим диспансером, занятия с педагогом-организатором, это вовлечение совершеннолетних в девиантным поведением во все, наверное, кружки, которые есть в учреждении. Ну и хочется, конечно, и вне, но из-за ковида пока сейчас мы не можем ходить, а так мы сотрудничаем с спортивной школой «Северная Олимпия», где проходят занятия у наших детей по фигурному катанию, и спортивной школой номер 5, где у нас проходят занятия по лыжам. Занятия с классным руководителем и со всеми учителями-предметниками в урочное и внеурочное время. И занятия с воспитателем, у меня коллеги тоже вам уже показывали, они у нас все направлены на трудовое воспитание. Ну и на слайде сейчас я вам покажу результаты работы по программе профилактики за последние 5 лет. Здесь вы видите количество воспитанников, которые состоят на различных видах профилактических учетов. Ну, в принципе, видите, да, сколько у нас было на 2017 год и на сегодняшний день, сколько у нас детей состоит на учете. Значительно меньше, уменьшилось. И следующая таблица – это сравнительная таблица по нашим правонарушениям и самовольным уходам. То есть, если у нас в 2017 году было 111 самовольных уходов, то на сегодняшний день их 8. Ну, год еще не закончился, поэтому будем надеяться на лучшее. Ну, и вывод, хотела сказать, какой вывод, очень долго думала, как сформулировать его. Ну, наверное, скорее всего, у всех есть программы, у всех они идут, у всех они работают, но главное это такая командная работа всего педагогического коллектива. Спасибо. Спасибо, Татьяна Викторовна, уважаемые коллеги. Вопросы относительно индивидуального маршрута или плана в данном случае? Кто его ведет, кто оформляет? И у вас получается только итоговое обсуждение результатов или есть еще промежуточные? Ну, конечно, каждую четверть. То есть еще и по окончании каждой четверти. Вносятся ли коррективы какие-то в эти планы? Ну, естественно, они вносятся, потому что на каждого ребенка, у нас дети все с особенностями, и у каждого ребенка есть какие-то свои потребности. И, например, к какому-то ребенку мы один из специалистов не включаем, а, например, к второму ребенку включаем всех специалистов. Даже в течение года мы вносим коррективы. То есть, по сути, это такой вариант, в данном случае, всегда подвижный. То есть, Он это не подвижный, приняли в начале сентября и, допустим, в конце года проанализировали, насколько мы все это реализовали. Скажите, пожалуйста, вот вы назвали одно из условий, конечно же, командное взаимодействие и сотрудничество, а что еще вам помогает в данном случае достигать таких результатов? Помимо, может быть, условий, материально-технической базы и так далее. Ну, да, создание уюта, то есть, чтобы дети не уходили, чтобы они чувствовали себя как дома. То есть это вы первое, меняете, по сути, саму среду, да, в которой находится конечно, непосредственно воспитанник. Скажите, пожалуйста, вот вы говорите о формировании ценностного отношения. Какие основные способы вы для этого используете? Информирование, либо еще что-то? Детям информирование? Да. Ну, нет, конечно. С детьми это работа. Каким образом она организуется? Ну, первое, Насколько ребенок участвует в тех практиках, которые позволяют ему сформировать определенное отношение к ценности и понять ее значение и смысл? Тем более у вас контингент особенный. у нас контингент особенный, поэтому это происходит каждый день. То есть... Спасибо. Коллеги, еще вопросы? Благодарим Татьяну Викторовну, пожалуйста, Спасибо. приходите в зал. Ну а для продолжения работы нашей площадки я приглашаю Переневу Ирину Георгиевну.
Здравствуйте. Вверх там должно быть зеленый. Здравствуйте всем. Тема моего выступления – формирование активной гражданской позиции воспитанников в рамках реализации воспитательной программы «Воспитание и социализация». Детский дом номер 3 города Сыктывкара. Наш детский дом был открыт в 1995 году. Проживает в детском доме 60 воспитанников в возрасте от 3 до 18 лет в группах разновозрастных семейного типа. Никому не секрет, что контингент воспитанников, которые поступают в детский дом, очень сложный. Это дети, которые состояли на учете комиссии по делам несовершеннолетних. Это дети, которые имели негативный опыт употребления алкоголя и табака. Это дети, которые оставались на повторный год обучения. И получив вот такой контингент детей, мы, конечно же, проводим диагностику, наблюдаем за таким ребенком, проводим психолого-медико-педагогический консилиум и составляем индивидуальный план на каждого воспитанника. Затем проводится анализ, и в результате этого анализа составляется план работы детского дома на предстоящий учебный год. Программа воспитания и социализация у нас включает в себя следующие модули. Это модуль «Семейные дела», модуль «Ключевые дела», профориентация, самоуправление, модуль «Детские общественные объединения», модуль «Организация предметно-развивающей среды», социальная ориентация, модуль «Экскурсия, походы», модуль «Детские медиа». Я хочу остановиться на модуле «Дополнительное образование». За последние годы в России значительно усилена работа по патриотическому воспитанию. По словам президента Владимира Владимировича Путина, патриотическое воспитание на сегодняшний день является одной из актуальнейших проблем государственной политики. Патриотизм должен стать объединяющей идеологией России. И поэтому в нашем детском доме одной из приоритетных программ дополнительного образования детского дома является программа «Будущие защитники России». И в рамках реализации данной программы у нас в нашем детском доме с февраля 2008 года действует военно-патриотический кружок «Юнкер». Возглавляет этот кружок полковник таможенной службы в отставке Кочегаров Александр Валерьевич. Нормативно-правовой базой программы «Будущие защитники России» является концепция патриотического воспитания граждан, федеральный государственный образовательный стандарт основного общего образования и указ президента о создании общероссийской общественно-государственной детско-юношеской организации «Российское движение школьников». Целью данной программы является создание условий и возможностей для формирования и становления целостной личности гражданина и патриота. И для того, чтобы достичь эту цель, мы ставим перед собой следующие задачи. Это воспитание чувства гражданственности у воспитанников, патриотизма, любви к своей малой родине, к Республике Коми, к России. Это развитие человеческих качеств, таких как милосердие, доброта, терпимость, долг и честь, пропаганда здорового образа жизни. Это и социализация воспитанников, профориентация, ну и осуществление комплексных мер по подготовке молодежи к службе, военной службе в Вооруженных силах Российской Федерации и службе в правоохранительных органах. К концу программы мы видим вот такой портрет курсанта-выпускника. Это курсант, который целеустремленный, настойчивый, способный преодолевать трудности, который имеет активную гражданскую позицию, систему устойчивых взглядов и прочных убеждений. Это курсант, который имеет систему знаний, необходимых для выполнения гражданского и воинского долга, который чтит традиции своего народа, с уважением относится к традициям других народов, ведет здоровый образ жизни, обладает моральными, физическими качествами, которые необходимы тоже мальчикам в первую очередь для службы в армии и правоохранительных органах. Военно-патриотический кружок «Юнкер» зачисляются у нас воспитанники от 10 до 18 лет. В настоящее время у нас в кружке занимаются 39 воспитанников из 60. Военно-патриотический кружок у нас состоит из взводов, как вы видите на экране, а взводы из отделений. Командиры взводов и отделений являются курсантами
следующим разделам. Это общественно-государственная подготовка, огневая, физическая, строевая, тактическая подготовки, общевоинские уставы. На занятиях по общественно-государственной подготовке ребята знакомятся с Конституцией Российской Федерации, с историей Великой Отечественной войны, с историей зарождения и развития вооруженных сил России, также с государственными праздниками Российской Федерации и памятными датами. Формы работы в изучении данного раздела очень разнообразные. Это и тематические занятия, и дни воинской славы. Также работа музея боевой и воинской славы, который музей существует на базе нашего детского дома. Также это работа над исследовательскими проектами «Помним, гордимся», где ребята собирают материал о своих родственниках, участниках Великой Отечественной войны. Активисты нашего музея воинской славы работают над исследовательскими проектами «Герои Советского Союза, уроженцы Республики Коми», а также о государственном деятеле, председателе Совета Министров Коми Зосиме Васильевиче Паневе. Они подготовили вот эти 17 исследовательских проектов и составили альбомы. С этими проектами, с этими работами наши курсанты выходили в школы номер 38, 36, 25, номер 1, детские сады, подготовительные группы и юношескую библиотеку. Ежегодно наши воспитанники участвуют во всероссийской акции «Бессмертный полк» с портретами ветеранов-родственников и с портретами Героев Советского Союза, уроженцев Республики Коми. Проводится и волонтерская работа, встречи с серебряными волонтерами, экскурсии в Национальный музей Республики Коми, в Национальную галерею. Также организуются встречи с интересными людьми. Это и труженики тыла Великой Отечественной войны, и ветераны боевых действий афганских и чеченских событий. Это и духовно-нравственное воспитание. Здесь знакомство с историей России, Республики Коми. Раздел «Общевоинские уставы» знакомит наших курсантов с основными положениями и требованиями общевоинских уставов. Это и внутренние службы, уставы гарнизонной и караульной службы. А особое место уделяется понятию воинской дисциплины и требованиям дисциплинарного устава. На занятиях тактической подготовки ребята знакомятся с основами общевойскового боя, наступления и обороны, способами действий солдат в бою в одиночном порядке и составе отделения, также и инженерным обеспечением боя и основами защиты от оружия массового поражения. Тоже тут очень самые разнообразные формы работы проводятся. Вот, например, в каникулярное время воинской части номер 5134 у нас проводятся военно-полевые сборы. Ребята участвуют в научно-практических конференциях. И вот, к примеру, учение освобождения заложников. Также курсанты принимают участие в различных тренингах и квестах. Следующий раздел программы – физическая подготовка. Это вот самый основной такой раздел, это важная часть военно-патриотического воспитания. Все курсанты ведут здоровый образ жизни, ребята закаливаются на свежем воздухе, в любую погоду, обливаются холодной водой, также проходит на улице и зарядка. Ребята также активно участвуют в агитаторской работе за здоровый образ жизни. С курсантами проводятся тренировки по рукопашному бою. Кроме этого практикуются лыжи, плавание, легкая атлетика, игровые виды спорта, это регби, футбол, пионербол. Все курсанты ежегодно сдают нормы ГТО. Строевая подготовка курсантов включает у нас обучение и совершенствование индивидуальной строевой выучки обучаемых и действия в составе подразделений в пешем порядке. Также изучение положений строевого устава и обязанностей перед построением их строев. Следующий раздел – это занятия по огневой подготовке. Здесь ребята получают информацию о веках развития стрелкового оружия в России, но также и практические умения получают, которые направлены на обучение сборки и разборки
подготовки автомата Калашникова. Также проводятся учебно-тренировочные занятия по стрельбе из пневматической винтовки из разных положений, проводятся спартакиады по стрельбе из пневматической винтовки, приуроченные к памятным датам. Военно-патриотический кружок «Юнкер» взаимодействует со следующими социальными партнерами. Это воинская часть номер 5134, МЧС России по Республике Коми, Сыктывкарская и Комизырянская епархия, прокуратура города Сыктывкара. Это и Следственный комитет по Северо-Западному федеральному округу, Управление наркоконтроля МВД по Республике Коми. За время существования военно-патриотического клуба кружка «Юнкер» курсанты наши постоянно принимают участие в конкурсах, смотрах, соревнованиях не только городского и республиканского уровней, но и всероссийского. Ежегодно курсанты сдают нормативы Всероссийского физкультурного комплекса «Готов к труду и обороне», и сдают они его успешно. Также ежегодно курсанты участвуют в республиканском военно-патриотическом троицком слете «Служу России», где являются победителями и призерами. Курсанты военно-патриотического кружка «Юнкер» приняты в ряды Всероссийского военно-патриотического общественного движения «Юнармия» и являются активистами российского движения школьников. Вот, например, в 2020 году наши ребята стали победителем Всероссийского конкурса российского движения школьников в центре событий, и наша команда «Луч Победы» в этом году выезжала, они стали победителями, выезжали в Орленок на профильную смену. В этом году, в феврале этого года, наши курсанты стали победителями городского этапа в юноармейской военно-спортивной игре «Зорница» и принимали участие на региональном уровне. Военно-патриотический кружок – это одна из форм и профориентации. Здесь вот на слайде я, кстати, не сказала, вот еще наши достижения у курсантов перечислены, то есть это только малая толика всего, что я рассказала. Военно-патриотический кружок – это одна из форм и профориентационной работы. За то время, что наши ребята занимались в военно-патриотическом кружке «Юнкер», многие из них посвятили свою жизнь службе в вооруженных силах или органах внутренних дел, правоохранительных ведомствах. Вот у нас есть выпускники на слайде представлены, которые закончили уже обучение, например, в Сибирском юридическом институте МВД, Петербургском университете гражданской авиации, Краснодарском высшем военно-авиационном училище летчиков, Петербургском университете МВД России, Высшем воздушно-десантном командном училище Рязани, Балтийском государственном техническом университете. Продолжают обучение воспитанники в Следственном комитете города Санкт-Петербург. А в этом году 3 воспитанников тоже поступили в военные вузы. Это Военную космическую академию города Санкт-Петербург, Военную академию материального и технического обеспечения города Санкт-Петербург и Военную академию ракетных войск стратегического назначения города Серпухов. Мы видим результаты своей работы. Наши выпускники успешно служат в армии, а те, кто уже отслужил, они с благодарностью отзываются о том времени, когда посещали военно-патриотический кружок «Юнкер». Все ребята, которые посещали кружок, стали подтянутыми, ведут здоровый образ жизни, у них появилась твердость в характере. Вот на слайде вы видите такое вот благодарственное письмо директору детского дома привез наш воспитанник из служебной командировки из Сирии от контр-адмирала за воспитание достойного военнослужащего Вооруженных сил Российской Федерации. Спасибо за внимание. Спасибо. Ирина Георгиевна, пожалуйста, вопросы. У меня вопрос все-таки о гражданской позиции. Активной гражданской позиции. Потому что мы видели прекрасное учреждение по формированию патриотизма в целом, да? Но вот что для вас активная гражданская позиция воспитанников вашего учреждения, в чем она проявляется? Собственно, как она в этом отношении формируется? Спасибо. Ну, как мы уже сказали с малого, это любви к своей малой родине, к любви
к России. И прежде всего занятия на военно-патриотическом кружке очень самоорганизуют ребят. То есть ребята становятся очень дисциплинированными, они чтят традиции своего народа. Ну, что я могу сказать еще? Являются ли они инициаторами, например, каких-то проектов? Конечно, я уже сказала, что мы являемся наши курсанты являются активными участниками российского движения школьников и юнармий, и они постоянно участвуют во всех акциях РДШ и юнармейских акциях. Это и квизы. Тут ведь работа не только у нас педагога доп. Образования, в эту работу включен весь педагогический коллектив. Например, за квизы по военно-патриотическому воспитанию, это акции какие-то, да, мы если видим, проводятся к памятным датам, у нас отвечает библиотекарь, потому что доступ в интернет. Воспитатель, который отвечает за волонтерскую деятельность, это участие детей в митингах, тоже посвященные памятным датам, то есть работа организована. Назовите хотя бы один проект, который был инициирован самими детьми, был поддержан, например, администрацией вашего образовательного учреждения. Вот как раз герои Советского Союза, уроженцы Республики Коми. Я об этом не говорила, вот расскажу, что этот проект тоже по российскому движению школьников в конкурсе РДШ «Территория самоуправления» стал победителем, и тоже 3 года назад наши воспитанники с этим проектом выезжали в Армению. Вот это полностью инициатива была ребят. Ребята ходили в Национальный музей, связывались с родственником, писали письма, если родственники этих героев жили где-то далеко, приглашали этих родственников к нам в детский дом. То есть полностью вела исследовательская работа, составлены вот эти альбомы, у нас этих альбомов 17, и вот мы сейчас запланировали исследовательские проекты уже по героям России чеченской кампании. Спасибо. Я приглашаю Григория Медведеву, которая как раз в продолжении, наверное, уже заявленной темы, как раз расскажет об РДШ и не только. Здравствуйте. С большим удовольствием покажу вам информационное пространство, которое, на мой взгляд, детские дома нашей республики не используют настолько активно, как можно было бы использовать. И я очень рада, что у Ирины Тюдюмовой прозвучала информация об активном участии в российском движении школьников. Я просто вам покажу конкретное направление, где можно было бы очень эффективно использовать в детских домах. И я считаю, что запуская это информационное пространство в ваш детский дом и детей вашего детского дома в это пространство, вы обеспечиваете успешное будущее и яркое настоящее вашим детям уже сегодня. Итак, о системе работы, находящейся на воспитании в организации для детей-сирот и детей, оставшихся на попечении родителей через проекты и конкурс российского движения школьников. Да, молодой человек, можете мне помочь полистать? Напомню, российское движение школьников – это общественная государственная организация, которая создана по указу президента 539 29 октября 2015 года. В этом году в апреле отмечали 5 лет регионального отделения, 19 апреля совсем скоро будет день рождения российского движения школьников, мы будем отмечать 6 лет. Цель российского движения школьников, зафиксированная в уставе, это содействие совершенствованию государственной политики в области воспитания подрастающего поколения и содействие формированию личности на основе присущей российскому обществу ценностей. В российском движении школьников, следующий слайд, есть стратегия российского движения школьников, разработанная до 2022 года. И цель этой стратегии, вот, помедленнее хочу прочитать, чтобы каждый из вас прочувствовал, это создание единого, ценностного, воспитательного пространства для современных школьников как части воспитательной системы страны. Это прямое отношение имеет к разговору на сегодня на нашей площадке, потому что мы говорим о системе работы, о социальных партнерах, о социальной площадке, в которой дети получают социальный опыт, о воспитательной системе, которая разрабатывается и реализуется в каждой образовательной организации. Мы говорим здесь о системном поступательном подходе к нашему очень большому важному делу, воспитанию наших детей. Я бы даже сказала, созданию условий, где дети найдут себя и будут выбирать то направление, тот проект, которым интересно, будут сами выстраивать свою индивидуальную территорию успеха.
Здесь изрядная фотография, это такой мощный результат, когда дети детского дома номер 3 города Сыктывкара, которые, поучаствовав в активностях, приняли участие в замечательном традиционном федеральном мероприятии российского движения школьников в Большом школьном пикнике. Это как раз площадка, когда дети играют в футбол с известными футболистами нашей страны. Следующий слайд. Здесь вот следуем тут два направления. То, что мы делаем в российском движении школьников в Республике Коми. Это профильные смены в летних лагерях Республики Коми. Каждый год мы проводим летние профильные смены. В этом году в Гренаде мы уже провели 8-ю профильную смену. Какие-то смены проводят у нас в Республике Коми, какие-то смены проводятся у нас за пределами нашей республики. Традиционные фотографии с нашими детками. Следующий слайд. Профильные смены наши, это Коми, в летних лагерях Кировской области. Мы уже провели 7 летних профильных смен. Первый год это был лагерь Колос, и 2 последних года, 20 не считаем, значит, в 18-19 по 2 смены мы проводим в санатории, в санатории Кировской области. Значит, на базе санатория есть отдельный детский лагерь, в котором мы проводим свои профильные смены. Это как раз профильная смена, в которой принимали участие дети детского дома. Я всегда приезжаю на открытие нашей смены и на закрытие нашей смены. И когда приезжаю, мне очень приятно, когда дети приезжают и говорят, значит, да, вот не я из детского дома, там, из Сыктывкара, да, а я брат, значит, вот, например, Ирина Умова, да, я уже знаю, что ребенок это знает и какие у него задачи, потому что вот эта системная работа позволяет детям видеть результаты своих друзей, которые в этом детском доме находятся, и выстраивать определенные задачи. Следующий слайд. Еще раз, это, если я говорила о летних профильных сменах в летних лагерях, в которых всегда есть дети из детских домов в нашей республике, далеко, вот печально, что далеко не во всех, не каждого детского дома. И, значит, если первые 2 слайда были о летних профильных сменах в нашей республике и за пределами, сейчас мы говорим о летних о профильных слетах Кардашаки-Дельных. Мы провели за 5 лет регионального отделения уже 15 очных профильных слетов, недельных. Какие-то годы это был 1 слет, какие-то годы это было 3 профильных слета. 2 года подряд мы проводили по 3 профильных слета недельных. В марте для новичков, в апреле у нас военно-тропический был, значит, в октябре такой стартовый перед началом учебного года, в ноябре у нас еще, вот сейчас будет в ноябре наш слет информационно-медийный. Это традиционная фотография, здесь несколько слайдов, чтобы увидеть, что и на наших профильных слетах недельных есть определенная система, значит, проведения этих слетов. Когда дети приезжают, которые уже либо первый раз приехали, либо друзья были, либо не первый раз, у нас много детей, которые не первый раз приезжают, они знают, что там будет. И вот эта уверенность, что они знают, что там будут, позволяет им использовать разные возможности на наших профильных сменах. Следующий слайд. Традиционная фотография, отдельное внимание обращу на слайд с флагами. Одно из обязательных системных событий на наших профильных слетах, мы российское движение школьников, мы открываем наши слеты гимном Российской Федерации Республики Коми, выносом флага, и завершаем наши смены также. Не зря я показала вот именно эту фотографию. Здесь на фотографии дети из патриотического клуба «Пересвет», который про клуба сейчас говорили, да? Мы активно взаимодействуем «Пересвет», значит, в числе организаций в региональном реестре российского движения школьников. Так вот, расскажу конкретно ситуацию про детей, которые приехали к нам из детского дома Католикова. Всегда у нас выходят нести флаги дети, которые вот, ну, чем-то выдающиеся, да, то есть это как можно заслужить, чтобы вносить флаги. Первый раз приехали у нас дети детского дома Католикова. Понятно, что с педагогом. Вот, просто это право, чтобы дети выносили, да, очень важно видеть, как ребенок в нашей смене растет. И вы знаете, на этом слете, когда приехали дети детского дома, из Католиковского детского дома, мальчики, из 3-2 мальчика этого детского дома выносили флаги по окончанию смены.
Мы каждый день разговариваем с педагогом, разговариваем с детьми. Вот лично мне важно, как вот в нашем активном социальном пространстве меняются дети детского дома. И мне педагог говорит, вы даже не представляете, как дети эти за 5 дней смены, наша неделя смена, недельная, да, 7-дневная, первый день заезда, последний день выезда, закрытие у нас проводится на 6-й день вечера. То есть, когда педагог, сопровождающий детей, говорит, что дети на этой смене меняются, и конкретно приводит пример, что с ними происходит, это ведь очень ценно, что дети за неделю получают другой опыт. Следующий слайд, это тоже фотография пройденного взлета в Гренаде. Следующий слайд. Значит, нельзя не сказать о совместных проектах наших социальных партнеров. Социальных партнеров у нас много, с какими-то мы просто тепло дружим, с какими-то мы формально все-таки заключали соглашение о социальном партнерстве. Вот в данном случае вот тот опыт, о котором я говорила, что дети разрабатывают социальные проекты. У нас на наших слетах дети могут социальные свои проекты презентовать, если они разработаны, реализуются или реализованы. И, как правило, если у нас получается площадка, если хотя бы 3 проекта дети привезли, мы обязательно организуем площадку, дети презентуют свой проект, другим об этом рассказывают, они получают социальный опыт, обязательно у нас сертификаты, дипломы, подарки. То есть дети уезжают не только поделившись опытом, они уезжают еще с каким-то вот багажом нового опыта презентации перед новой аудиторией. Вот. И ведь ребятки, которые слушают, они зажигаются, они увозят с собой самые идеи. Это наш совместный проект, мы 2 года вместе делали, были с организаторами, партнерами вот, замечательного конкурса совместно с нашим региональным Роскомнадзором. Вот, все наши активности, которые мы сами организуем с партнерами, они обязательно оборачиваются там, бонусами, грамотами, дипломами, подарками брендированными. Вот. Но прежде всего это, конечно, тот опыт, который приобретают дети, и те навыки, которые они могут проявить, продемонстрировать и получить какую-то обратную связь. Следующий слайд, пожалуйста. Это вот как раз 2 слайда. Я очень рада, что мы оказались тут рядышком, потому что специально взяла вот в той дизайнерской оболочке, которая была на презентации. Недавно, вы знаете, был образовательный форум образования государственного общества. У нас было 2 площадки. Первая площадка, мы говорили, воспитатели системы детской организации. Пригласили с выступлением Зою Алексеевну Вахтину, она рассказывала, как в РДШ реализуется системно реализуется в российском движении школьников именно первичного отделения детского дома. Вот как раз вот то, о чем сейчас говорила Ирина, я хочу просто прокомментировать. Мне кажется, как детский дом номер 3 вступил в РДШ, не было ни одного года, когда бы дети не поехали в какой-то всероссийский детский центр, правильно? Вот. То есть на федеральных мероприятиях эти дети всегда. В чем секрет, я немножко потом раскрою. Ну, это вот как раз слайд о том, что Большой детский совет РДШ у нас всегда Большой детский совет собирается на 3 октября. Вот он недавно закончился, я вам процитирую потом, если успею, то, что дети пишут на своей страничке и на страничке своей группы. Вот. Однажды лидером Большого детского совета, у нас Большой детский совет 5 человек, 4 лидера по направлениям и 1 руководитель Большого детского совета. Однажды лидером Большого детского совета был Илья Наумов, воспитанник как раз детского дома номер 3, сейчас он учится в 11 классе. Следующий слайд. Республиканский конкурс «Лучшая школа РДШ» региональная система мотивации образовательных организаций. Я вам говорила вначале, что в российском движении школьников есть разработанная, я лично принимала участие в разработке федеральной концепции стратегии развития российского движения школьников до 2020 года. И мне кажется, мы вот нашим региональным штабом делаем большую очень работу, ведем такой конкурс «Лучшая школа РДШ». Это работа, когда мы наблюдаем, сейчас уже 3-й год запускаем, мы наблюдаем, как проекты российского движения школьников заходят в образовательные организации и насколько системная образовательная организация заводит разные направления российского движения школьников. У нас 4 направления, но проектов много. И вот однажды в прошлом году детский дом номер 3, он стал победителем. Первый, наша задача не первого выделять, наша задача выделять топ-15 городских образовательных организаций, которые реализуют российское движение школьников, и топ-10 во второй, топ-15 сельских школ. Так вот, топ-15
организаций как раз вот детский дом номер 3, как самый системно организующий работу РДШ в своей образовательной организации, получил достойное признание. Тут же перетекаем в линейку федеральных проектов, потому что есть события РДШ КОМИ, слеты, смены, разовые события, разовые конкурсы, а есть огромный такой потенциал линейки федеральных событий, в которых дети могут принять участие. Например, сила РДШ. У нас в этом проекте очень поступательное такое движение. Значит, в этом году больше, чем прежние годы, наших детей приняло участие в федеральном спортивном фестивале, именно где проводится сила РДШ. В этом году из 10 возможных первых мест на Северо-Западе дети нашей республики заняли 6. Понимаете? Из 10 возможных 6. И наши ребятки поехали на всероссийский фестиваль, совершенно логично, они приезжают оттуда с призовыми местами. Есть еще один замечательный конкурс «Добро не уходит на каникулы». Это когда дети разрабатывают проект, реализуют, и взрослые помогают подавать награды. У нас каждый год в Республике Коми наши школы, реализующие направление РДШ, они получают грантовую поддержку. Вместе и дети вместе с педагогом решают, какое приобретать оборудование, кто-то технику, кто-то там фотоаппараты, компьютеры, мультимедийное оборудование, кто-то приобретает там игровые какие-то вещи, настольные игры. То есть дети решают, что приобретать, и вместе реализуют. Этот проект дает возможность на детские проекты, федеральный проект, на реализацию детских проектов по добру получить до 300 тысяч. Следующий слайд. Это вот как раз еще упоминание о федеральных проектах. Это слайд детского дома. Не меняя дизайн, чтобы вы понимали, да, мы работаем в тесной связи. Это как раз результат участия во всероссийском конкурсе РДШ территории самоуправления. Этот проект, он всегда оборачивается финалом в Всероссийском детском центре. Следующий. Еще федеральные мероприятия, знакомые уже фотографии в центре событий, не будем останавливаться. Вернее, я сейчас прокомментирую. Смотрите, в прошлом году на любую профильную смену РДШ, федеральную, всегда проводится некоторый конкурсный отбор. Дети подают заявку. В прошлом году подавали заявки, но все мы понимали, что в ковидные времена заявок было гораздо меньше. И в конце концов принято было решение, что смены во всероссийских детских центрах они не состоятся. И нашим детям и ребятам в детском доме в том числе пришла такая компенсация, такой хороший комплект подарков, рюкзак, и из рюкзака несколько раз доставали разные вещи. С большим удовольствием дети потом получали эти подарки, вот, но можно было принять участие еще и очно. Следующий. Не вмещусь вот в свое время рассказа о том, сколько много всего у нас происходит, только вот некоторые проекты, которые очень популярны. Ну вот на старт это отряд. Каждый год у нас ребята принимают участие. В прошлом году у вас, да, победили. 2 года назад. История вообще удивительная. Я обычно, школ у нас понятно, что много. РДШ у нас в региональном реестре по прошлому году было 281 образовательная организация, в том числе 4 государственных организации. Вот. И ярких педагогов, которые вот, очень активно принимают участие, детей вовлекают, знаешь, по именам. И тут получается, что в десятке победителей на федеральном уровне 2 команды Республики Коми. Одну-то я точно знаю, Ольга Попова и так, а вторую фамилию не узнаю. Поздравляю, у нас есть чат, поздравляю, а мне говорят, пишут, а что вы нас не поздравляете? Для меня было открытие, потому что вот та система, которая в детском доме номер 3 организована, она позволяет не только детям, она позволяет педагогам проявить себя. То есть первый год, когда библиотекарь, направив группу маленьких детей, разработали проект, приняли участие, победили в этом проекте, пришли подарки, мы потом пришли, вот это было удивительно. То есть я вот через такое открытие узнала еще одного успешного педагога в детском доме номер 3. Классная встреча, это проект, который можно в пандемии, не в пандемии везде. Технические задания везде одинаковые, готовы сопроводить, показать. Я хочу привести пример о том, как в рамках этого проекта состоялась встреча детей 2 детских домов с воспитанником детского дома. Я говорю об актере Каскадере Олеге Бурканове, который
значит, по своим общественным делам ехал в Сосногорск, но благодаря такому тесному общению заехал к нам в Сыктывкар, и мы организовали две встречи. Одна была в детском доме Католикова, и вторая в детском доме номер 3. Если по тех заданиям необходимо организовать трансляцию, то, понятно, мы даже не думали транслировать, потому что, когда воспитанник детского дома общается с детьми детского дома, тут, наверное, другой немножко формат для трансляции. Это была вообще удивительная встреча, потому что то, что говорит воспитанник, достигший успехов, не скажет никто этим детям. Следующий слайд. Это вот финальный аккорд, чтобы уместиться в это время. По этим QR-кодам можно перейти в группу ВКонтакте на сайт Российского движения школьников для того, чтобы быть в нашем пространстве. Значит, механика такая. Значит, если вы хотите, ваш детский дом хочет быть в информационном пространстве, у нас есть чат для педагогов, мы включаем вас в чат, и у вас такой доступ оперативной информации. На сайте Российского движения огромный выбор. Если вы сами с детьми сядете и погуляете по нашему сайту, где проекты, огромное количество разных возможностей. Ну, например, вот сейчас шеф в школе. В прошлом году было 39 заявок, сейчас 73. Вот, знаете, известного повара Евгения Ивлева. Наши ребятки из Воркутинской школы в прошлом году в одном онлайн-проекте выиграли. Вот. Дети могут участвовать здесь, независимо от того, в какой образовательной организации они находятся, с 1 класса, вот самых маленьких до старшего, выполнять разные задания, вебинары смотреть, значит, блюда приготовить, выложить, на сайте зарегистрироваться. В результате можно в мае поехать на большое кулинарное шоу. У нас федеральных событий проводится огромное количество. И, как правило, участие в них – это как раз активное участие детей в каких-то проектах, значит, и потом детей отбирают. Часть проектов – это региональный этап, мы проводим региональный этап. Большое количество проектов федеральных, которые минуют муниципальный этап, потом региональный этап, то есть подаются заявки на федеральный на сайте Российского движения школьников, эксперты отсматривают, в личных кабинетах все это, то есть это очень быстро. И когда у детей появляется возможность транслировать вот свои интересы, которые здесь и сегодня в вашем детском доме, но выход находит в проектах Российского движения школьников, там же идет еще работа в течение определенного периода времени, да? Это и консультации, значит, напрямую известных специалистов. Вот сейчас будет классная встреча с первой красавицей нашей страны, буквально сегодня пришло сообщение, школьная классика, дополнительное еще образование, значит, шоу «Защитники», пока у нас вот ноль заявок от Республики Коми, можно поучаствовать, это вот впервые такой масштабно так заходит. Вот, был проект весной, вот, но сейчас уже вот такой масштабный. Да. То есть проектов огромное количество школьников, проектов Российского движения школьников огромное количество, поучаствовать во всех, наверное, невозможно. Но выбрать то, что интересно вам и вашим детям, у нас много. Наш последний слет регионального отделения завершился в понедельник. Дети уехали. Уезжали, честно, мне писали педагоги, которые забирали, уезжали со слезами на глазах, потому что то, что происходит с детьми за неделю, нашей командной работы, со многими не происходит в реальной жизни. Вот, сейчас еще не буду читать, время вышло, но когда дети публикуют на своих страничках или на страничках своего тематического сообщества, РДШ, там, школа, то ты понимаешь, что вот такая командная работа, вожатые, которых мы отбираем на каждую смену, оргсостав, который обязательно у нас уже прокачан в наших сменах, вот, это такая большая работа, и то, что дети меняются, и открывать себе новый горизонт, я думаю, что это заслужит вашего доверия от нашей организации. Спасибо. Я понимаю, что главный посыл, который вы хотите сказать, это вступайте. Вы знаете, можно участвовать в РТШ образовательной организации, можно первичным отделением, можно участником на сайте, можно членом РТШ. Самый главный посыл и призыв, и предложение, значит, в итоговую резолюцию – это все-таки увидеть
для вашей образовательной организации систему российского движения школьников как площадку, в которой дети могут себя реализовать, развивать и находить новый опыт для развития? Ну, то есть заявленный потенциал, который вы можете в данном случае, участвуя в проектах ЭДШ, да, использовать для реализации воспитательной работы всего учреждения. Большое спасибо. Я думаю, что после такого представления презентации вы можете обменяться потом контактами и так далее, но вот они визуально здесь представлены. Еще один штрих, я бы сказала, что изюм раскрою. В детском доме РКЛИ, когда Зоя Алексеевна выступала, она говорила, что практически каждый педагог закреплен за определенным направлением, выбирает и значит, за определенным направлением закреплен и ведет детей уже в определенной области. На следующей неделе, 22-23, я лично буду с семинаром нашего центра в Сосногорске. С большим удовольствием приеду в Ухту для того, чтобы педагогам рассказать о нашей организации. Спасибо. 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 Уважаемые коллеги, которые были с нами, мы завершаем трансляцию и работу нашей площадки. Мы благодарим вас за то, что вы были вместе с нами. Ну и